здравствуйте в эфире информационная программа кабельного телевидения 2 октября на сессии городского совета после бурных дискуссий был освобожден от занимаемой должности председатель исполкома за губы батька николай александрович освобожден с формулировкой за нарушение порядка проведения валютных операций председателем же исполкома избрана предко антонина ивановна теперь уже бывший председатель дмитровского сельсовета антонина ивановна не страшно было вам браться за эту работу? Все-таки столько проблем стоит перед городской администрацией. Было ли страшно? Я не из тех людей, которые боятся трудностей и вообще, которые боятся что-то менять в своей жизни. Да, проблем очень много, и я понимаю, на что я пошла. Сейчас тем более я не уверена и не знаю точно, какое время мне выделено для того, чтобы я смогла что-то сделать. Но все же я пошла не ради какой-то своей корысти. Прошу всех поверить мне, что это искренне. А для того, чтобы что-то сделать для города и для сел, которые тоже относятся к городу Комсомольску. Антонина Ивановна, а какие ваши первые шаги? Что вы собираетесь предпринять? Ваши ближайшие планы на будущее? Значит, ближайшие планы на будущее – это проведение сегодня сессии, которая проводится в 2 часа дня, и на нее выносится предложение упразднить исполком городского совета народных депутатов для того, чтобы можно было внедрить новые формы руководства города. Это будет администрация городская при городском совете народных депутатов. Что это дает? Это дает, возлагает на председателя этой администрации не только большие обязанности, но и дает право решать вопросы так, как он считает нужным, во-первых. И самое главное, дает право председателю набрать свою администрацию тех людей, с которым он сможет работать. А это дает многое. Значит, не буду называть это революцией, но все же в нашем аппарате исполкома уже давно назрели такие времена, когда нужно что-то менять. И менять кардинально. Это будет и реорганизация отделов, и вообще будет проведена большая работа. Для этого мне нужны люди, которые будут помогать. Это должны быть люди, которые тоже умеют рисковать, потому что идти в это время, время, когда еще не определены, когда будут выборы мэров городов, это все временно. Значит, мы рискуем собой. Но это может быть даст, даст что-то городу. Для того, чтобы что-то сделать, самое первое, что мне нужно, нужно, чтобы мне поверили горожане, жители города Комсомольска и помогли. Самое первое я обращаюсь ко всем жителям Комсомольска, что если у кого-то есть какие-то вопросы, я прошу обращаться просто прямо лично ко мне, не через каких-то посредников, в которых у нас много развелось. Всякие партии, рухи. Я за сотрудничество с этими партиями, за то, чтобы сесть с ними за круглый стол, за переговоры, но не за то, чтобы кто-то на наших бедах старался сделать себе карьеру политическую. Меня волнуют все проблемы, но самое первое, с чего нужно начинать, это городу нужно дать жизнь. А жизнь ⁇ это тепло, вода. В первый день моей работы я познакомилась с коммунальным хозяйством нашим. Мы объехали с заместителем и с Ковалевым. Все эти предприятия увидели, что нам нужно все силы положить на то, чтобы сердце города забилось ритмически. А когда будет вот все это, тогда мы сможем решать и другие вопросы. В первую очередь это вопросы наших граждан, которые сейчас стали перед таким вопросом, как дальше жить. Этот вопрос мы должны решать. На кого я надеюсь, кому я верю и кто должен мне помочь? Это руководители всех предприятий, которые есть в городе. До тех пор, пока предприятия тоже не сядут за стол переговоров, не договорятся между собой о том, что город наш общий, что всем нам жить в нем, на него работать. В нем живут люди, которые работают на этих предприятиях. Город не выберется из того состояния, в котором он сейчас находится. Ведь наш город очень маленький, когда-то был очень красивым, теперь страшно смотреть на него. Он стоит весь перерытый, изгородованный. И мы должны ему помочь. Мы его жители. Я надеюсь, на всех руководителей. Я думаю, что будет возобновлена работа совета директоров, которые будут тоже решать вопросы города. И вот они нам помогут. Ну, а всю эту работу организовать, направить в ту сторону, в которую она должна быть направлена, должна вот эта администрация, которая будет, если сессия сегодня решит, у нас функционировать. Знаете, я человек, который всегда верит в лучшее. По гороскопу я телец. Если бы я не верила в то, за что я берусь, я бы не смогла работать. Не буду говорить о том, что после того дня, когда я была избрана председателем совета, я не могу спать по ночам, что ночью я строю всякие планы. Это уже, что вечером, когда я выхожу из этого здания, у меня кружится голова, как после вина хорошего. Но я получаю удовлетворение. Я человек, который чувствует себя хорошо только тогда, когда очень трудно. Ну, наша природа вообще-то рождает все и всяких людей. Вот я из тех людей, которых называют в народе смешными, кто э, грубее, знаете, придумывает разные слова. Я из тех людей. Если и думаю, что такие люди тоже нужны, если они что-то сделают, это будет хорошо. Но они сделают это только тогда, когда их будут правильно понимать. Первыми моими советчиками, первыми помощниками будет Совет Народных Депутатов, Депутатский корпус, который у нас очень активный, который хочет что-то сделать для города. И вот когда у нас будет реорганизовано это власть, все распоряжения председателя будут проходить через депутатские комиссии. Все будет проводиться очень гласно. Я не собираюсь сделать какие-то ходы, которые нужно мне будет вуалировать. Потому будут и радио, и газета, и кабельное телевидение, будут обо всем об этом рассказывать, о всех шагах. Потому что я не хочу повторить ошибки прежнего председателя. Не хочу, чтобы формулировка, с которой я уйду с этой работы, была похожа на, него, на его формулировку. Ну и честно признаюсь, что если у меня не получится, в силу всяких обстоятельств, которые сложатся здесь в городе, то я честно признаюсь перед всеми, выступлю, как сейчас знакомясь с жителями города по кабельному телевидению, объясню все и уйду в отставку добровольно проводить несколько дней сессию и убеждать меня в том, что я должна уйти, вам не придется, в этом я вас заверяю. Антонина Ивановна, 55-го года рождения, уроженка села Ставбуваха, Градежского района Полтавской области. Закончила Кременчукское педучилище, Полтавский пединститут. Работала преподавателем украинского языка, директором школы села Подлужье. В 1988 году была выбрана председателем Дмитровского сельсовета. Замужем двое сыновей.